Сельхозпроизводители, общественники, среди них и немало переселенцев. Все они собрались на 24-м региональном аграрном форуме в Северодонецке. Переселенец из Луганска Сергей Сафо – один из его участников. Еще в феврале он отдал свое предпочтение аграрной партии Украины. Теперь он не только активный общественник и помогает таким же перемещенным лицам, но и вплотную занялся партийной деятельностью в надежде, что за аграриями будущее Луганщины и Украины. Стал членом аграрной партии с февраля текущего года, потому что считаю, что сегодня для меня, как для жителей Луганщины, которому, которой я дал 27 лет своей сознательной жизни, у меня сегодня ответственность перед моей любимой Луганщиной, чтобы возродить ее, дать ей возможность еще раз доказать, что это прекрасный край, край трудолюбивых людей исторический край, богатый край. И что здесь, на земле Луганщины, жить комфортно, уютно. И должны жить достойно. Он же и выступил модератором Аграрного форума в Северодонецке, плавно подведя встречу местных представителей сектора с одним из лучших топ-менеджеров мира, лидером политической силы Виталием Скоциком. Во время своего выступления он акцентировал внимание, что главной целью таких мероприятий является непосредственная связь с людьми местного агросектора, ведь они, как никто другой, знают проблематику и пути решения. Во время форума участники обменялись мыслями, договорились о дальнейшем. Сотрудничестве на уровне общественных организаций. Бывший парламентарий и активист Луганщины Николай Гапочка партию Аграриев поддержал. Первым взял слово к выступлению. Он надеется, что обновленную политсилу люди станут поддерживать не стихийно, как это было ранее, а осознанно, а представители партии смогут правильно выстроить вертикаль власти. Партия Аграрная, она есть в своих корнях глубоких в состоянии, самое главное, в социальном аспекте она, потому что это люди. И сегодня, как ни одна сила, нет актуальной другой силы, как все остальное надумано. Форум собрал не только местных специалистов отрасли. Познакомиться с регионом прибыли и гости из Черкащины. В Северодонецке они впервые. Зато хорошо знают Лисичанск. Там уже помогли отстроить после бомбежек одну из школ и местную больницу. Гости утверждают, Украина – единое государство. Одним из признаков единства страны является развитие АПК как основы экономики. А на сегодня мы совсем по-другому оцениваем, что такое мир. На сегодня одна из главных задач – это поднять экономику. Поднять экономику основой экономики все-таки на сегодня является это аграрный бизнес, аграрное направление. Ну, например, Черкащина – это вот уже третий год мы собираем зерна больше трех миллионов тонн. И при средней урожайности 58 центнеров с гектара я общалась здесь с коллегами тоже хорошие показатели. Но единственное то, что мешает война, однако потенциал есть. На форуме Виталий Скоцик заявил, стране на протяжении всего периода независимости не давали полноценно развивать аграрный сектор, ведь не было соответствующей политической силы. Именно она и должна отстаивать интересы на всех уровнях. В качестве примера приводит такую европейскую страну, как Польша. Она, выйдя из соцпространства, смогла стать на правильный путь развития сельского хозяйства. Иная ситуация в Украине. Даже те льготы, такие как фиксированный налог и спецрежим по НДС, теперь станут для производителей невозможными. Региональные форумы, где присутствует живое общение с активом партии, помогут аграриям выдвигать на местах своих лидеров. Я действительно очень рада сегодня быть на Луганщине. И Залу, який ось у нас є в Северодонецьку, він дещо інший від тих регіонів, де спокійно і мирне життя на сьогодні так нам вдається сьогодні будувати ту політичну силу, яку ми її бачимо знизу зверху на основі аграріїв, тих людей, які працюють на землі, але це сьогодні основа економіки нашої держави. Первоначальный план действий для АПК Луганщины довольно прост. Уверен Виталий Скоцик. Дать возможность производителям на освобожденной территории области избавиться от потенциально опасных последствий войны на посевных площадях. А главное для тех, кто из-за оккупации части Украины потерял покупателя, найти новый рынок сбыта продукции. За нашу информацию, более 250 тысяч гектаров земли сегодня находится на оккупированных территориях. Но левая часть, миллион Це є українська територія, але прикро константувати, що власне ми як держава сьогодні не створила належних умов для аграріїв Луганщини та й Донеччини у тому числі для того, щоб вони могли ефективно зайти до посівної компанії, виконати всі польові роботи. Потрібно знайти шляхи, як ця продукція може реалізовуватися в інших регіонах України. Ось ті завдання, які ми сьогодні піднімаємо на рівні нашої партії, думаю, що будемо мати необхідні позитивні зрушення. День за днем по всій території України. представители аграрной партии становится все больше. Обновленная политическая сила ориентирована на местные выборы. Хотя некоторые эксперты сейчас серьезно заговорили и о новых парламентских. Аграрии Украины уверены, достойно представят украинский народ и в Верховной Раде.